Друзья, всем привет! Лето у нас закончилось, наступил сентябрь, уже прохладненько, приходится так одеваться, и до наступления заморозков нужно нам сделать несколько наружных работ, если так можно выразиться. Часть мы уже сделали, провели электричество до бани, кто помнит в прошлом ролике. Осталось сделать совсем чуть-чуть, а именно отшлифовать, наверное, баню. Сейчас я переключусь. А нет, я не переключусь. Да, вот эту часть я хотел отшлифовать. Вон там светильничек я повесил, про который вам говорил в прошлом ролике. Вот эту часть, наверное, с наступлением бабьего лета через недельку буду шлифовать и красить. Ну, не красить, а покрывать защитным составом. Здесь 50 ватт у нас хватает. 30 ватт я вначале повесил, было маловато. Решил купить побольше, повесил 50 ватт. 50 ватт уже поинтереснее. Так, мне в этом году хотя бы вот эту сторону бани нужно отшлифовать, дабы заморозки и дожди еще больше ее не испортили. Потому что уже видно, что предыдущий состав весь уже отшелушился. Вот это солнечная сторона, и на эту сторону большая часть попадает осадков. Вот уже все закуплено для шлифовки. Светильничек мы закроем пакетиком. Еще один светильничек. Ну, я их называю светильнички, правильно, конечно, прожектор. Вот здесь вот на 20 ватт. Здесь, если помните, висела лампочка, но я решил все-таки поставить такой же прожектор на 20 ватт. Светит вообще отлично. Это у меня птички периодически вытаскивают все отсюда. Надо закрыть наличником. Ну, наверное, когда шлифовать буду, заодно наличником закрою. Если кто помнит в предыдущих видео, здесь вот стоял такой же столб, как вот этот. Я его вытащил. Вон он лежит. Поковырялся, потому что я думал, там просто пятка металлическая. Оказалось, там бетон. Видимо, залитый в ведро был. Или, может быть, на месте залитый в яму. Достаточно проблематично, но вытащил. Теперь у нас тут все ровненько, гладенько. Все это сравняется по весне. Еще лучше будет. Так, идем дальше. В предыдущем видео я вам говорил, что хотел поставить клеммные коробки черного цвета. Вон ее видно за прожектором. Аккуратненько там все сделано. Сама клеммная коробка вот такая вот на вид. Это полипропилен черного цвета, как я и хотел. Входы резиновые. Защита IP66. Тут даже написано, что присутствует УФ-стойкость. Что это значит? Черный цвет — это краситель, добавлен в полипропилен, так как полипропилен он сам по себе серого цвета. Ну, УФ-стойкость — это добавлен в состав УФ-стабилизатор, который не дает выгорать полипропилену на солнце. То есть он по-прежнему будет оставаться черного цвета. Так как со временем, если УФ-стабилизатор не добавлен, выгорает и становится серого цвета, независимо от того, какой краситель добавлен. Вот, в принципе, по качеству визуально, по крайней мере, достойные. Так, также у нас здесь тоже светильничек. Прожектор, правильно, был установлен. Маленький, про который я вам говорил, 10 ватт, его вполне хватает. Больше сюда и не нужно, чтобы освещать вот это вот крыльцо, маленькую часть. Еще один хотел я поставить вот сюда вот. Хотел в угол поставить, но подумал,
И считаю, что будет правильнее поставить, установить его вот сюда, в эту часть, чтобы он освещал парковку, так как угол обзора у него достаточно широкий. В принципе, его будет хватать. Те же самые 30 Вт. Чем мы сейчас с вами займемся? Прожектор установлен, работает, горит, светит ярко. Этот у нас тоже светит. И там за углом тоже. Все это с нажатия одной клавиши. На этом спасибо. Всем пока. Да, видео теперь у нас будет каждую неделю.
До новых встреч!